Здравствуйте, с вами Вивьена. Большое спасибо вам за донаты, за ваши комментарии, которые вы пишете. И сейчас мы будем смотреть сначала на воске на свече его тайны, а дальше посмотрим еще и на знаках его тайны. Будем смотреть его тайны. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, сердечки, пишите «принимаю», «приобретаю». Верю в высшее добро. А сейчас мы будем смотреть его тайны. Так, во-первых, человек скрывает какие-то сердечные свои, сердечные какие-то дела. Потому что, знаете, у него есть что-то, кого он или боготворит, или любит. Он скрывает это. Это, знаете, вот как вот платоническая любовь. На кого-то он смотрит и восхищается. Мне б такую женщину, мне б такую. У него есть тайна. Так, будем смотреть. Так, тайна идет относительно какого-то человека, который стоит выше его, и ему приходится перед ним, ну, можно сказать, унижаться. То есть это или начальник, или еще кто-то. Этот человек на него так воздействует, что он его боится, но он пытается этого не показывать. Так, еще у него есть тайна, что он кому-то чего-то или должен, или ему надо заплатить. И это неизбежность. У него есть тайна, у человека есть небольшой негатив. Ой, посмотрите, не небольшой, есть негатив, вот прям аж стрельнуло. На нем негатив, этот негатив идет. Этот негатив идет на его мочеполовую систему. Если смотрите на мужчину, то идет на мочеполовую систему. Если смотрит мужчина для женщины, то идет такое, чтобы ее отворачивали от мужского пола. Да, у него идут какие-то проблемы, вот эти со здоровьем. И эти проблемы, они не психоматические, они именно эти проблемы идут, это тайна, и он это скрывает. Но любой человек не очень любит говорить, особенно мужчины, про свои органы детородные, потому что, ну, как-то у нас принято это, что это стыдно, а потом начинаются заболевания. Что он еще скрывает? Он скрывает, что он находится как в каком-то или коконе, или коробке, ну, я так образно говорю, коробке закрытой. Коробка, клетка, бетонка, ну, что-то такое, что в таких обстоятельствах, из которых он не может выйти. И вот четко теперь сейчас идет, что на нем действительно есть какое-то воздействие, и это воздействие необходимо снимать. Что он скрывает? Он скрывает, что у него, кроме того, что сердечные есть переживания сердца, он скрывает еще то, что у него стало покалывать сердце. И ночью как-то не очень хорошо спит, или ночью снятся какие-то странные сны, страшные. Давайте посмотрим. То есть вы знаете, что любая отливка, вы смотрите, тоже идет чистка. Небольшая, но идет. И еще объявление. Я набираю в группу «Общая чистка с именами». Пишите, пожалуйста, в WhatsApp или в Директ и записывайте. Оно будет цена достаточно очень-очень для всех подходящая, но это будет на каждого, а не просто так общее-общее. Так, что скрывает? Скрывает, действительно здесь идет, что человек скрывает какое-то заболевание или у него идет депрессия. Человек скрывает, знаете, что он поступил по отношению к кому-то как крыса, предательски. Он это скрывает, но это будет скоро явным, и его заставят ответить за эти поступки. Давайте еще раз посмотрим, и что он еще скрывает. Что-то он скрывает, еще, знаете, он думает то ли о детях, то ли о детстве. Скрывает, и знаете что? А еще интересная такая вышла вещь. Человек, если он любит животных, то тут идет, что он очень хочет завести себе кота или кошку. Ну вот что-то у него такое идет, да. Что еще у него, о чем он молчит? Ой, такая отливка тяжелая. Сейчас мы еще посмотрим с той стороны. Отливка тяжелая. Сейчас мы придвинем, посмотрим с той стороны. Да, тут идет, прям видите, крыса. Он накрысятничал чего-то сам очень хорошо. А здесь идет прям вот морда.
Прям морда свинячья. Здесь на человека есть воздействие. Здесь надо обязательно... Вот видите, прям сущность с ножками. Совсем вот она вылилась. Человек это подозревает, но он скрывает. Он думает, да ладно, так не может быть. Но здесь еще и за то, что он действительно скрысятничал, и кто-то ему помог. Это не обязательно магия, это методы разного программирования за его поступки. Вот такая у нас вышла отливка. Пишите в комментариях «принимаю», «приобретаю» и ставьте сердечко. А мы далее с Вивьеной и на Телеграм. А теперь мы продолжаем и посмотрим на этих изумительных оракулах немецких, что он так скрывает, о чем молчит. И здесь там вышла карта «Болезнь». Что он скрывает? Скрывает какие-то несчастья, которые... Сейчас я вот так камеру. Скрывает какие-то несчастья, которые у него происходят. Прям, знаете, прям пожар, действительно какие-то неприятности. Да, неприятности связаны, очень многое, может, также подтверждает, со здоровьем. Человек очень боится смерти по разным причинам. А знаете, потому что он идет ответка за то, что он залез в чужой огород. Он скрысятничал, залез в чужой огород или взял что-то чужое. По-разному это можно взять чужое. И морально, и материально. И знаете, чего он боится сказать? Он боится сказать, что он остается ни с чем. Как будто его жизнь пнула пинком по пятачку внизу между ногами. Так хорошо на 2 булки стукнула. От чего он молчит, и он уже понимает, что к нему идет обратка, к нему идет бумеранг, что надо за все отвечать. И вот идет, что действительно на нем есть воздействия магические. Человек очень хочет уехать, он думает, что если он куда-то уедет, исчезнет с того места, где он есть, то все пройдет. Нет, это всегда такое ощущение, что вот если мы убежим, то будет лучше. Можно убежать из поселка, из города, из страны, но от себя убежать невозможно. Убежать с квартиры, убежать... Здесь человек еще очень боится почему-то или военных, или государственных служащих, или вообще военных, потому что ему тоже хочется от них убежать. У него есть какие-то и у тайны, что ну, что-то он как будто им должен. Хорошо это или плохо, непонятно. Да, тут есть какие-то долги, и он думает, что если он убежит, то будет радостно. Да, потому что у человека тайны, у него есть какие-то долги, они могут быть и моральные, они могут быть административные, они могут быть и материальные. И человек это скрывает. Вот знаете, как будто он что-то взял, что ему не принадлежит. Что еще у нас? Человек скрывает, что он думает о каком-то доме, о своем, а может и о вашем. Любовь как-то здесь как таковая не вышла, потому что это очень скрытно, что вы как подарок. Да, он думает о человеке, если смотрите женщина, он думает о человеке, о женщине, которая где-то далеко. И знаете, сердце его к ней, как будто вот ему хочется или так он чувствует, ты меня ждешь. Жди меня. И я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводит грусть. Серые дожди. И он как бы вот, знаете, почему он скрывает? Что он не свободен. Очень много человек врет, и это вранье, вот он скрывает вранье по разным поводам. Знаете, у кого-то вранье, что он не свободен, в смысле с кем-то. У других вранье, что у него есть какие-то долги или какие-то обязательства. И человек это так скрывает и молчит. Давайте посмотрим, а чем это все для него. Ну вот справится он, чем это закончится для него. Или он должен все оплатить, вот все прям оплатить, или тогда у него все отнимут. Каким образом? Не знаю. Это называется как цахис ценобер. Пришел ниоткуда и вернешься никуда. Здесь прям четко выпали карты. Карты смерть. Или он перетрансформируется, и он все отдает, что он должен Вселенной и людям. И что тогда он получит? А тогда он ему дают звезды, новую надежду и новый путь. Пишите «принимаю», «приобретаю». Подписывайтесь в Телеграм. И кому нужно лично, Вивьена делает
расклады – это ясновидение, предсказания, а также чистки от всех негативов различных. Пожалуйста, пишите Viber, WhatsApp, Telegram, номер плюс и дальше все цифры. До новых встреч, до новых встреч, до новых встреч. И посмотрите чистку, которая выложена на канале.